Вчера основатель российской прозащитной организации «ГУЛАГу нет» Владимир Осечкин обнародовал признание наемников в ЧВК «Вагну» об ужасных преступлениях, совершенных в Украине, по указу Евгения Пригожина. В разговоре приняли участие бывшие заключенные Алзама Тулдаров и Алексей Савичев. Подпишись на канал, поставь лайк, нажми на колокольчик. Оставь свой комментарий под видео. 42-летний россиянин Алзамат Улдаров, завербованный в ЧВК Вагнера, из Саратовской колонии, до недавнего времени был командиром одного из подразделений наемников. В разговоре он признается в убийстве до 400 украинцев в подвале девятиэтажки в Бахмуте. Он произошел всего месяц назад. Это было 18 марта. Мы зашли в Бахмут, в центр города. Встали, вот, оккупировались последние... Дали бой наших ребят положили. Нам дали команду вывести из Бахмута с Артемовска, гражданских. Я пошел их спасать этих гражданских. Когда я зашел в подвал, там были дети. И мне была команда не выпустить не никого, ни одного. Я выполнил команду и никого не выпустил. А сколько там было человек? И сколько из них было детей? Э -э, детей было около 40. В целом, 300, 40, 300, 400. И мне не было выбора. Я не мог ничего сделать по-другому. Я давал команду на уничтожение всех. Слава Пригожина. Убивать всех. Никого в плен не брать. В общем, никого. Бывший заключенный Алексей Савичев, воевавший в ЧВК Вагнер, рассказал еще об одном случае расстрелов в Бахмуте мирных жителей. За его словами, был приказ четвертому эшелону всех команд 15 и выше сразу расстреливать, без слов. 108 дней должно было быть обмен пленными с Бахмута. И мы отдавали пленными в Бахмут. Два автобуса. Я не помню, 79 человек или 89. Ну, что-то такое. Так что это было или 8 или 9 -го числа февраля 2023 года. Uh -huh. И вот когда произошел обмен и уехали журналисты и военные Украины, что потом произошло? Потом произошло массовое... Хотели перейти на нашу сторону. Ну, мирные жители выходили. То есть, все было нормально. Все выходили, но... Был приказ четвертому ИШО всех, кто, кому больше 15, от 15 и выше, всех сразу расстреливать без. Ну просто без слов. 15-летние эти вот украинцы, я бы не сказал что они мирные жители. А сколько было из них расстреляно? Ну, я не знаю, ну, человек 24, может 23, может 20. Вот Где-то вот в этом примере. А они выходили без оружия, не в военной форме, в обычной одежде. Да, они выходили без оружия. Также Алзамат Улдаров признался, что застрелил в Солидаре пятилетнюю девочку контрольным выстрелом в голову. Он также подтвердил, что приказ на зачистку города отдавал лично Пригожин, и не выполнить приказ было нельзя. Солидар – это вообще страшное дело, Солидар. То, что мы творили, когда заходили в Солидар и у пахло. вот это была сцена. На зад... Нам давали команду. Нам дали команду зачистить и уничтожить всех. И мы шли, убивали всех. Были женщины, мужчины, деды, пенсионеры, пенсионерки и дети. Ты понимаешь, вот что на этих руках сейчас? Она визжит, она маленький ребенок, понимаешь, ей, пять шесть там год, я не знаю, пять лет. А я выстрелил, ты понимаешь, контрольный. Я никого не должен был выпустить. Никого. Хотя была команда, дата за зачистку на Все, кто мне стоит на пути. Кто давал такие приказы? Пригожин, который нам, блядь, сказал не дать выхода никому. Всех уничтожить. Захватчики признались в убийстве украинских детей на Донбассе, и они должны быть справедливо и жестко наказаны, написал руководитель Офиса президента Украины Андрей Ермак в Телеграм. Российские террористы признались в убийстве украинских детей в Бахмуте и Солидаре. Сейчас речь идет о военных преступниках из ЧВК «Вагнера». И это проливает свет на преступления российской армии в Украине. Они крадут наших детей и убивают, Сколько еще таких преступлений? Нация не людей и убийц. Биологический мусор этого мира. Одного признания мало. Должно быть наказание. Жестокое и справедливое. Война страшна. Она показывает людей такими, какие они есть. И наружу выходит темная сторона человека. Невозможно понять все эти зверства, убийства детей и мирных жителей. Пригожин и все, кто отдавал преступные приказы, обязательно понесут наказание. Украина победит в этой войне. Наши воины разобьют расистов, и снова будет мир в нашей стране. Слава Украине! Героям слава!